Всем привет! Не просохла наша заливка, вот это еще сырая. Не хочу разбирать, потому что труба эта в натяжку стоит, чтобы ее не начала крошиться. Ну вот, так что на сегодня вот это все оставим. Сейчас наведем марафет. Вот. И займемся, наверное, камином. Взял я теплоотражатель. Вот, купил такую 4. Здесь сейчас зашью вот этот гипсокартон теплоотражателем здесь и здесь. Вот, и сверху так поподшиваю ее, чтобы как бы тепло не уходило ни наверх, ни на бока. То есть, вот, и сегодня, наверное, будем зашивать вот это все гипсокартоном, уже окультуривать наш камин. Приклеим вот этот камень. Нашел я его, где он отвалился. Вот так приклеим. Если что, поставим уголочки. Сегодня поперетягиваем клеем. То есть будем заниматься сегодня камином. Сейчас наведу марафет. Здесь купил вот сюда вот купил колено, которое я вчера искал. Одно было у меня вот. Одно было, а те докупил. Взял с запасом. Вот, и взял вот эту вот дельту. Сразу под кран полдюйма. Вот, но здесь, по-моему, крупное. Или оно? Нет, вот это оно, да. Так что менять ее не буду. Вот, а кран еще не брал. Посмотрю, у меня, по-моему, где-то должен быть. Вроде бы, а нет. Потом уже возьмем, сразу все распаяем, а потом уже будем залаживать. Ну, как бы по планам работы сегодня тоже так немало. Ну, надо сначала. Сейчас мешки поубираю, ведра. Двери мне покуда не мешают. Вот, да, кстати, вот эта дверь, там, если вы смотрели первые видео, которые я там и ложил кладку под котельню. Вот это вторая дверь. Вот, она была предназначена вообще-то вот сюда. Но при заказе, короче, получилась ошибка при заказе. То есть вот эта дверь, если будет открываться на правую руку, вот здесь, она будет неудобна, потому что здесь будет шкаф-купе, а здесь уже проходная комната, и там будет телевизор. Вот. И получается, она как бы неудобна. А для котельной, в принципе, нормально. То есть у нас будет на глухую стену открываться, вот, на фасад, на фасадную сторону. То есть получается правая сторона. Вот. А сюда нам надо левая. Посмотрим. Либо закажем сюда другую, либо деревянную закажем. Вот. А вот эту вот пластиковую, потому что она еще меньше по высоте, потому что там не проходит по высоте. Она так и останется. Она все правильно заказана. Вот. Все как бы вроде бы замечательно. Вроде бы правильно заказано, да. Если так поставить, развернуть, все будет нормально, я думаю. Вот сейчас займемся порядком. Вот и будем обшивать камин. Пойду в гараже посмотрю, где-то там у меня были пластиковые шайбы для гипсокартона. Вот. Пойду посмотрю и на них сразу будем пришиваться.
шайбы, вот эти вот пластиковые. У меня были они в гараже. Вот. Дюбеля 6 на 40. Их здесь надо мне пару штук, чтобы зафиксировать удешку. Вот так вот. И сейчас будем крепить теплоотражатель.
Все, пообшивал теплоотражателем. Вот, вырезал сюда сразу CD-шку. Почему CD-шку? Вот, потому что здесь сторона узкая. Ну, как бы, мне надо сделать здесь, как получится сейчас, там, щечку вот эту. Уже здесь будет деревянная столешница. Вот, и чтобы можно было засверлиться, я взял с CD-шки. Здесь пойдет у нас УД, там везде пойдет УД-шка. И здесь на углах может быть тоже УД, а либо CD. Посмотрим. Сейчас соберем вот эту вот часть, надо сначала засверлиться, потом уже поставим УД-шку вот здесь. Вот. И потом уже будем набирать и сразу же обшивать гипсокартоном. Вот. Может быть и полку сюда соберем, и короб. Посмотрим, я не знаю. Я еще не знаю, какая будет нижняя точка, ну, чтобы короб чуть хотя бы выглядал там на сантиметра. Я хочу сантиметра 4, ну, либо 4, либо 3, чтобы выглядел чистыми короб отсюда, вот, с поднатяжного потолка. Потому что больше, ну, она будет как-то не особо красиво. Мне не очень нравится. Вот, сейчас посверлю только в передней части, потому что здесь свежее, здесь может отвалиться кусок. Я его здесь прикреплю к УД-шке. Вот эту часть. Сейчас будем 6х40 дюбеля я принес. Вот они. Вот, и сейчас будем сверло вот шестерка под перфоратор. Вот, будем сейчас сверлиться. Вот УДшка уже покручена на наши стены. Вот эти вот. Вот, прижал я прям отражателем. Сейчас подойду гипсокартону и потом лишнее срежу, чтобы был вот этот зазор, если будет сильно тепло, чтобы оно как бы немного играло. Вот, чтобы не было сильно в упор. Вот, и перенес метку лазерным уровнем. Конечно, это же проще, когда есть лазерный уровень. Себе выставил, перенес метку. Сейчас по вот этому вот размеру, который есть у меня длинный 85 сантиметров.
вырежу удешку. И я сразу здесь сделал угол, то есть покуда мне надо удешку. Вот так вот, типа 90 градусов, но мне как бы не нужен эти 90 градусов. Вот, и я, чтобы знать, откуда начинать его крепить. Вот, сейчас покручу удешку, потом коротыши. Ну, либо вот эти вот поставлю сразу вертикальные стойки, потом коротыши, и можно сразу же и обшивать гипсокартоном. Хотя по большому счету можно было бы еще теплоотражатель с этой стороны поставить. Ну, в принципе, я уже так 2 камина обшивал. Вот, ничего там страшного нема, ничего не нагревает так сильно, как прям, чтобы аж сгорел гипсокартон. Такого как бы не бывает. Вот. Приступаем туда к удешке сверху сейчас. Вот, и будем обшивать. И может быть даже сегодня замешаем клей, а может не запал вышпаклевываем клеем. Вот это надо приклеить по-любому, вот эту часть. Вот и все, каркас у нас готов. Вот, сейчас позашиваю сначала крайний, потому что хочу саморезом захватиться за вот этот вот угол. Вот, чтобы не нашивать еще сюда ни цдшки, ни удшки. Вот. И сразу же будем зашивать вот здесь. Надо будет вырезать под вот эту задвижку. Конечно, стоит здесь, ну она надо как бы, ну, посмотрим, может что-то здесь окультурим потом. Вот, и здесь пока отверстие, даже не знаю, где его вырезать. Может, пока и не буду вырезать. Когда отобью 0, там, где будет гордина, вот, отобью 0 и уже вырежу здесь под широкую решетку. Вот, но это я не знаю, когда будет. Может быть и сегодня, может, а не сегодня, навряд ли. Сегодня еще чуть подкидаю и больше подкидывать уже не буду. Вот, потому что, наверное, сейчас посмотрю по времени. На улице уже темно. Вот, посмотрю по времени. Повыставлять здесь уголки, так как бы чуть окультурить его, потому что все равно на сегодняшний день обклеивать его никто не будет плиткой. Вот, покуда здесь не сделаются черновые работы. Вот. Сейчас позашиваю вот эти вот края и сразу же центр буду зашивать.
Вот, зашил уже короб. Вот, как я и говорил, покуда не буду вырезать отверстия. Сегодня еще посижу в интернете, посмотрю размер решетки конкретный. Вот сюда. И тогда уже вырежу. Отобью уровень, который будет под натяжной потолок. И тогда уже буду знать здесь, где мне конкретно устанавливать решетку. Вот сейчас подмешал клея. Вот сейчас загрунтую, поприклею вот этот камень, который отлетел, повыставляю уголки, слегка его перетяну так. Вот и пускай стоит, ждет своей очереди дальнейшей. Так вот.
Вот так вот получился наш камин. Только что монтировал видео вот это вот про этот камин. И получается на последнем вот этом уже как бы окончании запотел объектив и плохо было видно. Вот уже слегка просыхает. Тогда даже еще горел камин, уже потух. Уже прошло, наверное, пару часов. Вот. Так у нас получился. Вот здесь хотел уголок. Вот здесь хотел уголок поставить арочный, тот пластиковый, не хотел сюда металлический ставить. Вот, но он сильно получался, сильно горбили. Я так слегка выровнял, кусок удешки взял, выровнял, у меня здесь чуть сверху камень наклоненный. Вот, подровнял слегка, так он и останется. Приклеил тут кусок камня. Вот. Все так и оставим, можно сказать, до лучших времен. Уже здесь просохло. Вот, и завтра будем уже... Завтра хочу уже сделать здесь короб и заведу, наверное, провод сюда. Вот короб завтра возьму лазерный уровень, отстреляю, где у меня будет гордина. Вон там он. Вот, получается, я хочу, чтобы натяжной подошел к коробу. Вот, и где-то щечка была вот так, где-то сантиметра 3-4. Но не больше, уже в чистоте. Вот, и может быть 2 светильничка будут светить, а здесь может быть гипсовый декоративный камень будет. Вот, и решеточку тоже не вырезал. Вот, не вырезал решеточку, сегодня еще посмотрю, посижу в интернете, поищу еще решеточку. Как бы я нашел, но размер так я как бы не записывал. Возьму, сегодня посмотрю и закажу уже ее, чтобы она уже была. И тогда уже вырежу вот этот вот проем для решеточки. На бочины еще покуда не знаю, покуда еще не нашел. Вот, ну и может быть уже завтра поснимаем, потому что не сохнет наша стяжка. Вот это вот. Может уже завтра подсохнет и уже снять эту опалубку и заняться уже вот это, окультурить хорошо. Сделать лючок. Вот, и почему хочу короб? Потому что мешает мне вот этот гипсокартон. Его нужно отсюда вынести, но что его выносить, если мне нужно обшить короб. Уже завтра, наверное, займусь коробом, обошью короб и зашью сразу потолок. Вот, и потом по потолку уже поразбрасываю провода. Провода поразбрасываю, сделаю вот этот проем. И уже можно будет, может быть, установить дверь. А может быть, еще не буду устанавливать, посмотрим. Вот, может в самом конце, потому что здесь надо еще штробить под, скажите мне, под батарею. Сюда и туда батарею. Вот так вот. Ну, кому было полезное видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем пока.